Доброго времени суток, ребят! А мы сегодня уезжаем с моря и едем снова в нашу обыденную жизнь. Сейчас у нас есть немножко времени, чтобы походить, погулять. И потом садимся в маршрутку и в бой. Так жарко сегодня. Еле нашла у себя кепку, чтобы одеть. На всю голову сильно напекло. Они отошли, чая кормят. Так прикольно, чайки ловят прям на ходу пищу. Интересно наблюдать за этим. Вот. Назад мы уже купили малому препарат от укачивания. Называется он Драмина. Драмина, да. Вот, принимается за 30 минут до поездки. Я вот не знаю. Надо будет почитать целую, пить или половину. Попробуем, потому что в прошлый раз был вообще атас, первый раз в жизни такое. Я никогда не сталкивалась с укачиванием. И вот укачала реально почти всю дорогу, была рвота. Все, сейчас мы куда-то отойдем, там будем дальше смотреть, снимать. Все, мы уже выехали. Едем в маршрутке. Какие у нас места? Да зачем нам кондюк? Сколько нам? Нас остановили полицейские дяди. Стоим. Мне тесновато тут. Вот что просто так тормозить? Нормально ж ехали. Это Васильевка? Или что? Эй, алло. Это Васильевка? О, господи, мне на голове. Да, мы остановились в Васильевке, тут куча маршруток. Тут нужно поесть, пирожки взяли. Здорово. А маршруток вообще куча, все стоят здесь. И очень сильно парит. Я не знаю, дождя рано работает. А что ты ешь? Пирожок. Что ты будешь? А ты что ешь? Я взял эти пляж. Да попить я какую-то нормального, чего-нибудь вкусного. Вот так стоим пока, 15-20 минут. Сейчас кофейку возьму, латте. Да, Жуко. Ребята, туалет проходим. У меня на голове, конечно, шик и блеск, я смотрю. Взяла маленький латте, а вон. Взяла маленький латте. Как обычно. Только жалко, что мы не на заправке, но и так пойдет. Блин, не может быть зря этим хренем и испортили, да? Матрас. Так, як вона? Здравствуйте. А там люди сзади сидят. Шалер. А ты хорошо? По крайней мере, смотри, катает. Да нет, этого вот уже доделали. Заглохли посреди дороги, посреди трассы где-то. Теперь где-то трос подцепит к маршрутке. И, надеюсь, нас через 10 часов вытянут отсюда. Что там? Что-то они не цепляют. Ой, душно еще. Тут уже Не будет работать. А, все. Хотя может. Лавочка закрылась.
Никак не можем до дома доехать. Что ж такое? Очень долго едем. Сейчас он трос свой подсоединит. Ну, не свой, а лишний. У нас потянут по дорожке. Ждем. Все, потянули. Это мы медленно, да, будем ехать с тросом? Да не, он разгоняться сильно не будет. Не, а если нас разгонится, потом трос оторвется, мы улетим. Лететь не будет. Машины тормоза. А, вдруг нет. Или наоборот, он будет нас Передачу трогать. колыхать, швырять со стороны в сторону. О, собачка. Мы теперь на заправке. Походу мы заглохли от того, что у нас бензин посреди дороги закончился. А, мне уже зад болит там сидеть и ноги. Собака. Какой птенчик, посмотри, какой хороший. Иди сюда. Посмотри, какой. Сарделечка, да, сарделечка. Ты сарделечка. Ты сарделечка. Что сарделечка? Ты сарделечка. Ты сарделечка, да. Ой, ты бози какой, она маленькая. А мы что, уехали уже? О, давай. Давай, докажи его. Это означает теперь, что мы никуда не едем. Опять не можем завестись. Вроде же уже бензина подналили. О, все, понеслась. Все, мы без Сергея уезжаем. А дело? Да нам сказали, уже поехали. Эрни, заползай. Тогда уезжаем без него. Заходи, сын. Давай, заходим. Нет, мы... Ой, господи, чуть Жигуль не снес, да, я как раз камеру врубила. Офигеть. Ты как раз посняла, да? Да. Реально, если бы он его сейчас снес. Что они там? Перегоняют друг друга, а мы все равно на тросе едем. Тю, блин, я думала, просто бензина нет. Все, мы приехали. Нас выкинули на нашей остановке. И это жесть, это жесть. 6 часов мы ехали, даже чуть больше. Это просто жесть. Сейчас посмотрим, как Альфа будет встречать нас. Ох, я устала, если честно. Заморила меня эта дорога сегодня. Дома еще ни еды, ничего нету и не хочется ничего. Вообще не знаю, короче. Пусик. Да, уж тут темно, хотела тебя снимать, а Пусик, а тут темно. Ну все. Слава богу, блядь, красный. Иди, смотри, он соскучился. Иди сюда. Да, мяу. Ой, аж разнесся, да, Лекс? Да. Да, Лекс? Спасибо, что проехали с нами. О, у меня на голове. Ну ладно, пофиг. Всем пока.